Во второй половине 1921 года в Якутии вспыхнул мятеж против советской власти из-за причин перегибов управления последователями военного коммунизма. Восстание быстро охватило почти всю Якутию, и в конце года Якутск оказался в осаде, блокированный отрядами повстанцев. Общая численность Народной армии восставших, принимавших в окружении города, насчитывалось примерно 1500 бойцов. И у повстанцев тогда по сравнению с красными, которых было всего около 600 бойцов, был численный перевес. По прибытию в Якутск отряда Каландрашвили красные решили деблокировать город и атаковать опорные пункты повстанцев. Сражение за Эверстову заимку, которая тогда находилась в 14 километрах от города, в данное время это территория городского округа, была вторым эпизодом войны за снятие осады Якутска. Северная группа группировки повстанческой армии была по разным оценкам наиболее многочисленна. По воспоминанию командующего эскадронов красных, штурмовавшего заимку Ивана Строда, заимку защищало 150-200 повстанцев. У красных, принимавших участие в штурме заимки, было, по воспоминаниям Строда, до 500 бойцов, 2 орудия. Это были в большинстве своем профессиональные военные, солдаты Красной армии, и вооружены они были намного лучше. Повстанцы же были вооружены в большинстве своем берданами, пулеметов у них не было. Это были ополченцы, то есть непрофессиональные военные, хотя и командовали ими, в том числе бывшие офицеры царской армии. Это и определило исход сражения. Но здесь надо учесть, что победа красным досталась трудной ценой. Повстанцы сопротивлялись отчаянно, но об этом по порядку. Зимой 1921 года белопостанческие отряды завершили окружение центра Якутской губернии Якутска. Город находился в осаде. На помощь осажденному Якутску из Иркутска был направлен второй северный отряд Красной армии под командованием Каландрашвили, который в марте 1922 года попал в засаду и погиб. Командир красноармейского отряда Иван Строд, выполняя приказ нового командующего Байкалова, в 20-х числах марта 1922 года направился к пригородный поселок Марха, затем к месту расположения крупного отряда белых в заимку Эверстова в Тулагино. На этой местности проживали мирные якуты рода Южный Умсан. Обследовав памятник, мы обнаружили углубления в земле и заинтересовались ими. И, обойдя всю территорию, оказалось, что эти ямы располагались вокруг памятника обелиска. Диаметры этих ям составляли 4,8 до 6,8 метра. Площадь, которую они занимали, составляет примерно 100 квадратных метров. Мы не могли понять, для чего нужны эти ямы. Для этого мы решили обратиться к коренным жителям нашего поселка, спросить об этом. И мы утвердили, что 30 лет назад на этом месте были старинные жилища якутов, то есть юрта. План нападения красных был следующий. Наступать 2 отрядами, один отряд во главе с Иваном Стродом силами 200 сабель, с 2 орудиями наступали по дороге Якутск-Кильдямси с целью захвата укрепленного опорного пункта противника заимки Эверстова. Затем, следуя дальше, отряд должен был занять село Тулагино, потом наступать дальше и овладеть селом Кильдямси. В каждом городе и поселке нашей страны есть улица, названная в честь героев. Мы бы хотели вам рассказать о улице, названной в честь Ивана Яковлевича Строда. Как же эта фамилия попала в нашу далекую республику Саха-Якутия? Чтобы ответить на этот вопрос, обратимся к его биографии. Иван Яковлевич Строд – советский военачальник, участник Первой мировой войны и гражданской войны в Сибири. Родился Иван 29 марта 1894 года, а умер 19 августа 1937 года в возрасте 43 лет. Другой отряд численностью 300 сабель должна была скрытно обойти противника на заимке и отрезать путь его отступления на село Никольское и при занятии Кильдянся преследовать отступающего противника. Обходной отряд во главе Иванова выступил ночью
и должен был 12 часам дня занять село Маган. Отряд под началом Строда покинул Якутск ночью за 2 часа до рассвета и подошел к заимке к рассвету. По пути авангард отряда 2 раза вступал в перестрелку с разведкой противника. Заимка находилась в чистом поле, состояла из 5 зданий, 3 юрт, хатона и деревянного дома городского типа. Дом находился посередине. Юрты и хатон располагались вокруг поблизости, образуя неправильный четырехугольник. Снаружи все юрты и хатон были облиты водой, в результате которого здания обросли ледяной броней. В стенах были прорублены бойницы для круговой перекрестной стрельбы. Для того, чтобы взять весь комплекс укреплений, надо было идти по ровной равнине под огнем противника. Затем, взяв даже одно здание, под огнем штурмовать другие. Нашими учениками был создан макет-план местности Эверестовой заимки. Здесь как раз-таки видно углубление, то есть эти ямы, а также были созданы жилища, это, получается, была хозяйственная юрта. Этот макет наглядно показывает историю тех событий, которые происходили на Эверестовой заимке. Он находится в нашем школьном музее и доступен для каждого учащегося. Штурм заимки был очень рискованным, так как повстанцы имели возможность обстреливать наступающих по чистому полю, пока они будут пытаться штурмовать также после взятия одного здания другие здания. Повстанцы заперлись в зданиях изнутри, и у них были там припасены патроны и продовольствие на случай долгой осады. Также наступающих с флангов по замыслу обороны должны были беспокоить вспомогательные отряды, которые должны были по удачному исходу окружить противника. Но у повстанцев была одна прореха в обороне – бывший дом управы, который стоял посередине. Он не был укреплен, бойцов повстанческой армии в дни боев в ней не было. Дом не был облит водой, не было ледяного нароста, что сыграло на руку красным. Заимка принадлежала крупному землевладельцу, главе Мегинского улуса Николаю Тимофеевичу Эверстову, который занимался фермерством, имел сельскохозяйственную артель, выращивал пшеницу. Став главой, Николай Тимофеевич сделал в своем доме в заимке управу. Ныне на месте дома стоит монумент данного сражения. Красные перед атакой сделали артподготовку, начали обстреливать здание из горного орудия, которое не принес результата. Снаряды из-за того, что прицельная панорама пушки была неисправна, летели мимо, и лишь один из 100 выстрелов попал в крышу большого дома. Стрельба из 30-миллиметрового автоматического орудия Маклена также не принесла результата. Снаряды пробивали стены насквозь и взрывались вне зданий. Спешившиеся эскадроны пошли цепью в атаку, но залегли в 80 шагах от укреплений, теряя людей убитыми и ранеными. В это время вспомогательные отряды повстанцев заняли кусты справа и слева, расположенные на равнине, создав таким образом угрозу окружения наступающих на заимку. Артиллерийским огнем и контратакой эти отряды были опрокинуты и отступили в сторону села Тулыгина. В итоге атака красных на заимку захлебнулась. Было убито 2 бойца, 7 ранено, повстанцы потеряли 2 убитыми и 4 ранеными. Строд отступил в селение Марха, куда прибыл командующий вооруженными силами красных Савлук. В результате краткого совещания было решено наступать ночью, в темноте, с силами сотни сабель во главе с командиром Соловьевым. В час ночи в Марху вернулся обходной отряд, командиры которых Дорофей Иванов и Имре Ковач были убиты в ходе преследования врага. Отряду Соловьева удалось ночью взять 2 здания комплекса укрепления на заимке, но, несмотря на приказ Строда не наступать на остальные юрты при дневном свете, воодушевленные успехом попытались захватить оставшиеся юрты и, понеся потери под перекрестным огнем противника, отступили, не закрепившись на достигнутых позициях. Неудачей атаки красные потеряли 9 человек убитыми и 21 ранеными. В числе убитых был сам командир отряда Соловьев.
Третья атака красных была совершена уже соединенными силами до 400 штыков. Опять перед началом атаки была совершена артподготовка, но снова безрезультатно. 80 выстрелов из пушек не принесли урона обороне противника. Атаку пешей цепи возглавил Строт на коне. Он прискакал к одной юрте и бросил внутрь 2 гранаты. Вскоре еще 4 гранаты бросили подоспевшие бойцы. Сопротивление в здании таким образом было подавлено. Красные юрты взяли, они пролезли в здание, разобрав заложенное могильной каменной плитой и балбахами окно. Вытащили через то же окно 2 пленных, одного из которых отправили к повстанцам с предложением сдаться. В ответ метким выстрелом был убит помощник Строда, и было решено сжечь большой дом, стоявший посередине комплекса. Он, как уже сказано, не был опорным пунктом обороны. Под обстрелом Строд, добравшись благополучно до этого дома, облив спиртом, поджег его. Дом загорелся, попытки потушить его повстанцами успеха не имели из-за обстрела красными из захваченной юрты. Вскоре из-за жары пламени пожара растаял лед на юртах, и они тоже стали гореть. В итоге несколько десятков повстанцев предпочли самоубийство плену. Их трупы были найдены потом в погребе одного из сгоревших юрт. Убитых красноармейцев после боя свезли в село Марха и похоронили в братской могиле на безымянном кургане. Ныне там находится монумент похороненным там бойцам. Потеряв заимку, повстанцы без боя оставили Тулагина и Кульдямцы и отступили в Намский Юлус. Победа на заимке дала возможность снять осадное положение Якутска. И в конце хотим представить один интересный факт про Ивана Строда, про его одну из причин неразрывной связи с Якутией. В отряде Ивана Яковлевича Строда было 16 человек. В этом отряде также была его будущая супруга Клавдия Георгиевна Андранова Строд, которая работала медицинской сестрой в отряде. Если судить по ее автобиографии, то она не только лечила больных и раненых, но и чинила гимнастерки, ухаживала и заботилась о бойцах. Этот отряд был ей по-настоящему дорог. Она была уроженкой Витима, и в ней, как и в здешних старожилах, текла русская якутская кровь. Она была светловолосой, женственной, с длинной шеей, с по-девичьи округлым лицом. Женившись на ней, Иван Яковлевич Строд уже по-настоящему и крепко связал себя со второй родиной Якутией.